Ребят, заехали на проект 0524. Быстро покажу, что уже было сделано. Так, в первую очередь, что бросается в глаза, это полностью пошпаклеванные стены. Это у нас экран ванны. Приехала, наконец, ванна. Сейчас ведутся уже работы по установке. Сделана гидроизоляция пола и стен. Затем у нас устанавливается ванна, потом собирается гипсокартоновый короб. И начинаются уже работы по укладке плитки. Сейчас стоит задача, посчитали обои, нужно привезти обои. И также необходимо закупить плинтуса, ламинат уже здесь есть. И после того, как короб соберется, можно вызывать на замер потолочников.